восемь пятьдесят четыре что ж, бы продолжение это бы обман обманка на шутку это по любому обман Обманка на шутку семь минут двадцать шесть секунд. Так, это будет okay. буде парадокс 9.26. Парадокс Паролиего. Там то шутки десять ноль один шутка тоже Каламбур. Бур. Привет, Голд Голдо Голдроуз типа Голд да? Привет, Аленка. <дружай> Я сразу очень много шуток всех не записываю. Э, э, дивлюся юмористический шоу. Стрим идет на Твиче. Кому интересно, можете приходить на Твич, дивиться за мной разом. Для этого микрофон и все остальные дела. Або можете смотреть тут, и я вам буду кисть рассказывать смешные шутки. Эээ дощи. У нас вроде доща немає. Ну, так я передавали на сьогодні грозу, но доща нет. Спасибо, Аленка. Так, привет, Максим, привет, Василь. Э, э, стримлю на Твиче и на Ютубе одновременно. Кому интересно, ёлки, подивиться за мной разом, то, что я дивлюсь. Заходьте в, в, на Твич, ссылка есть в описании, вот тут сверху. Опис Твича и смотрите. Спой песню в бутыльке, Ну, за донат. Думаю, гривень 200 пойдет. Привет, Богдан. Не, поки не, я занимаюсь другими делами на ютубе, улюбленные каналы э -э ну да, ну в принципе я думаю, что есть интервьюхи там такие, всякие так что э -э евро, я вообще не знаю, что вы говорите хорошо, Богдан, не обижайся все, все good, почему так э -э ясно, спасибо, Аленка. <смотрая> смотрим так Ну, это была шутка, ну, говно, если честно. Я даже не знаю, че записывать ее. И... и... Ну, что это было? Это было абсурдное высказывание. Парадокс, одним словом. У меня тут шпаргалочка. Тип, про типы шуток. Я иногда поглядываю туда. Я не дивлюсь... Владимир, я не дивлюсь футбол. От слова совсем. Ну, то есть... Ніякі спортивні змагання я вообще не плюс? Шутка про Майкла Джексона там одиннадцять Что это такое было? Как тип шутки. Хорошо, Аленка, да, ты лучше будь здесь. крем спорту. Хер я его знаю. Не знаю ответа на цей вопрос. Дивится, как вам шутка? Никто не задумывался, что... У Майкла Джексона біла полоса була, коли він був чорний, а чорна полоса була, коли він був білий. Оце ні, цю шутку від 1 до 10. Парадоксальний парадокс обманка. так. Парадокс, обманка, Второго. цвет кожи Майкла Джексона. Богдан, не, не спам, ахахахаха, ого, сколько, миллион с десяти, про гея, початки, я узкий. Да, да, Дима, я снова здесь Спасибо, Богдан, за такую яркую реакцию Я думал сначала, что ты просто что-то спамишь А оказалось, что это просто настолько их реакция на шутку Спасибо Ну, погнали смотреть дальше Да, Мартин Карте хочу пробовать писать шутки Учусь, учусь писать шутки Опять шутка, средненькая про часы двенадцать ноль-ноль. Шутка. на духовці і мікроволновці. І що це була за шутка? Шутка така. Як треба жити, щоб часи на волновці і на мікроволновці, на духовці і на мікроволновці показували Точно. Я це в такі парадоксальні. В парадоксальні висказування. Парадокс. Ну це не зовсім парадокс. Це якийсь новий відсутній. Шутка минутка Ну таке собі володіслав люди. В мене. і це є телеграм-магазин. Ссылку бачите на екрані. Там можна купить накладки на паспорт Боберкурво я придоль, тример для бороди всього тіла. Мой мерч магнитики ми емо э, круті брелки фонарь. Заходьте, я да, я думаю, вам даза житинка. Я вам для ага, добренько так анекдот коханий. что-то да, читаешь. Да, Видос, потому что да, еще термин когда-то Хорош. Ага, э -э -э Богдан, ну такие соби шутка. Рима Ивашина, привет. Ладно, да. смотрим дальше. Шутка про Гарри Поттера. Ну, это надо знать. Я не знаю. Шутка про Гарри Поттера. напишу парадокс. <соединяющий> Все, хорошая Ленка. Что за грива у тебя ответив? Классическая, стандартная шутка про Гарри Поттера, да? Привет, про Болья. Якась непонятно что. Говорит, плотный, хорош, Скільки ты зарубляешь на ютубе. Ничего, Василь. Да, не-не, сижу, и страдаю. Привет, Алаби. Норм футболка Аберкромби. Спасибо. Спасибо, Евгений. Люди, приеднуйтесь в телеграм-канал. Ссылочку вы бачите в чате. Аленка скинула. Спасибо ей огромное. Конечно, люблю батьку. Без этого никак. Так, где-то с двенадцати сорока куча Калам, буру. Вот таких соби. Плюс даже была карапулька. Карапулька. Я думаю, карапульки никто не использует. Что-то зига, апельсин. Чему им не помогает? Так надо. Такая жизнь. Опять шутка про консьержа. Ну так себе. 13, 10 вос на Шутка Про Конс- Типа Умер Но З О Я за НО С тями. Справляется. Учусь шутить. Учусь э, юморить. Смотрю юморне шоу и записую шутки. Якого рода це шутки. Чого вони смешные розбираю? Записую собі в зошит. Так, люди, я перезапущу трансляцию на ютубчику. Приходьте зараз в новую трансляцию.